папа? Где папа не кушал? Не кушал. Ну, будем подбрасывать? Туда надо. Ну, научи его, сейчас будет лезть туда. Все, закрывай. Все? Все, скажи, закрывай, мама. Закрывай. Где кыс? Садись. Да. Надо еще. Конечно. Ой, дым идет. Где огонь? Кую ножку, поедем по дорожку. Вика? Я не знаю, может быть, так неправильно говорить, но я же объективно оцениваю, я глубокий человек, я даже закрытый скорее. И я вернулась вот к себе. Не хочу я в костюмеры идти. Но дальше сюда. Пусть уволит кого-нибудь. В конце концов, я твоя сестра. Не хочу эти вонючие костюмы гладить. Я его просила, старалась покрасить, обязательно. Плохо, значит, ты просила. Я про тебя кому угодно говорю. Мимишка. Глазки. Где глазки у Мишки? Вот глаз. И у тебя глазки. А у мамы где глазки? Покажи, где у мамы глазки. Хочу. Слушай, у меня ужас ситуации. Я не знаю, почему ты вернулась из Америки в Москву. Такой очень близко было. Можно нам там остаться, да, и говорить. Все на этом. Но я любят, сейчас полагать, я никого знать по нашему, все знали. Вот что произошло, будем говорить опять же. Или будем. На самом деле, я думаю, что все происходит так, как должно происходить. И ты не играешь какой-то... Пока-пока. Пока-пока. Я жила в Лос-Анджелесе, и, в общем-то, я занималась исключительно тем, что Вставай, вставай, под ножки смотри. работы, я уехала в Голливуд, работала, Вставай. конечно, такого не Иди сюда. случилось, и в какой-то момент Вика. я вышла замуж, вот, это был встретила его в институте, Ага, привет. записалась, стояла в коле, называла себя Катей, и я почувствовала спиной какую-то энергию невероятную. Я поняла, что я повернулась. И я повернулась, и я увидела... Смотри под ножки. И это была такая взаимная какая-то невероятная что-то, когда все зацепились. А кто под ножки не смотрит? Вставай, зайчик. Я же тебя знаю всю жизнь и все. Так, осторожно, осторожно. Топ-топ. Вот это твой человек. Потом тоже была долгая история, разыскивала. Ну, вставай, принцесса. У меня была, по-моему, Вставай, еще месяц. вставай. Он меня нашел в соцсетях. Вот, написал, что он просто сразу А где уточка наша? Что надо делать? Обувай. Обувай. Викуша, себе обувай.
Как надо обувать? Куда надо? Можно было летать на гастроли временных. Я улетела какого числа, ну, там, 10-го, а 15-го. И когда я летала, Ай-яй-яй-яй-яй. мне казалось, Доставай. что я свои вот эти вот свои предчувствия, вот эту свою интуицию, я, видимо, как бы неправильно поняла, мне казалось, что это со мной будет. Я не хотела улетать. И Где сандалики доставай? в